Ну вот, например, если мы говорим о Карсере, то э, они на чем могли сыграть? Они могли, могли сыграть на том, что, например, э, студенты из третьего мира, стран третьего мира, хотят получить высшее образование. Они хотят получить высшее образование настолько, что они учат английский язык. Они его учат, чтобы читать, слушать, э, комментировать. Некоторые учат английский язык настолько, чтобы переводить материалы иностранные даже на свои родные языки, заниматься локализацией. Курсеры нащупали этот момент. Что можем мы нащупать в России? У нас в России не найдется 100 тысяч человек, которые захотят прослушать мой курс по матанализу. Их не будет. Их вообще нет. 100 тысяч студентов, которые захотят слушать бесплатно мой курс по матанализу. Но у нас есть школьники, которые во что бы то ни было хотят любыми силами стать тебе По популярным предметам математики, русскому и так далее. И они готовы ради этого копироваться в сети выкладывать задания, рискуя быть выгнанными с экзамена, что угодно. Вот на этом моменте, скажем, мы могли бы обеспечить себе массовость. Эти особенности нужно понимать. Но еще один очень важный момент. Все эти инициативы, хотим мы того или нет, даже инициативы пирингового образования, peer -пир, равногодика, DIY university, сделать сам университет, community education и так далее, все эти инициативы, которые говорят об отказе от университета, колледжа, они все равно в любом случае создают альтернативу, они строят свой колледж, создают свою школу. И вот вопрос в том, какую школу они в итоге создают, для кого они создают, какие предпосылки лежат в основе, точно ли эта школа будет для всех, точно ли это образование будет для всех, и всегда ли оно будет для всех, и какие последствия это будет иметь, если эта школа кажется не для всех. Она может быть для всех Прошу прощения, немного она может быть для всех в том смысле, что это бесплатно, любой может зарегистрироваться, но она уже не для всех в том смысле, что не все могут э, управлять своим временем, вниманием и так далее. И это создает определенные проблемы. Мы знаем, что наши университеты решают проблемы социального инженеринга, когда э, для того, чтобы молодежь э, не шарахалась по улице, ну, грубо говоря, пусть они лучше учатся, что будет, если э, молодежь не сможет учиться? как мы поступим с этой проблемой. То есть здесь есть целый комплекс гуманитарных проблем. Если вопрос идет о том, как заработать на этой волне, каким-то образом подвязавшись к американцам, выражаясь достаточно фамильярно, то самое простое, конечно, просто завязаться как-то на инициативы американские, европейские, участвовать и создавать профессионал-логичный Digital October. Но я думаю, что этот путь очень узкий, потому что в конечном счете все равно... А проекты, вроде, с 4 октября будут воспитывать, ну, грубо говоря, диссидентов, людей, которые, получая образование, все равно будут мечтать жить и работать на Западе, воплощать там свои знания. Здесь опасность существует. Поэтому наши проекты должны быть э, в нашем контексте. И таким образом, чтобы э, электронный университет позволял людям получать образование на месте, как вот здесь, например, в Южно-Сахалинске, чтобы люди образовывались у себя дома, жили у себя дома строили что-то, создавали, а не мечтали уехать, а, все бросить и, может быть, за границей еще каким-то образом прийти а, в своей стране. Вот, собственно, это то, что я хотел сказать, указывая проблемы в гуманитарном а, аспекте. Что касается технической стороны, то а, трезво оценивая технические а, качества а, платформы Corsair, я могу сказать, что я не профессиональный разработчик, у меня есть опыт разработки, но я не профессиональный разработчик. Я могу сказать, что это не сложно. Первый проект был запущен на коленке, грубо говоря, небольшим коллективом. Все это возможно. Вопрос в том, как, как нащупать ту, может быть, национальную или глобальную волну, о которой можно, можно было бы сыграть в плане хотя бы массовости, если мы говорим о каком-то подобии западных руках. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Я перехожу в режим чат. Ну, подождите, Иван. Подождите, да, а прошу, вдруг вопросы пожалуйста. есть? Вот у меня есть к вам вопрос, если можно. Да, можно? Да, можно да. задать? Да, да. Иван, Слушайте. спасибо за очень интересный комментарий. Скажите, пожалуйста, мне очень интересует этот вопрос. Как вы считаете, вот национальный проект МОК И его надо делать все-таки глобальным проектом, направленным и за рубеж, пускай. Я... все-таки ориентироваться на глобальный... или развивающихся стран во что бы то ни стало жить и работать в России настолько, чтобы изучать русский язык если мы хотим ориентироваться на внешний рынок, то я думаю нужно говорить об английском языке искать какую-то профессуру которая может представлять интерес но в том же плане, в котором этот проект прокатывает, грубо говоря, у США в России он, я думаю, не прокатит этот проект должен быть на уровне СНГ, это моя позиция в то же время должны быть курсы на английском языке для международного сообщества. И здесь, конечно, можно попытаться как-то э, вклиниться не, э, не на уровне э, франчайзи, а на уровне э, соучастников курсеру предложить свои какие-то проекты от, от ведущих университетов, там, может быть, ГУ, ОМГУ, ПГУ, э, которые читались бы на английском языке в курсере. Я думаю, это было бы интересно. Но национальный проект должен быть ориентирован именно на СНГ, и он должен быть на русском языке, потому что наши, э, наша целевая аудитория, к сожалению, э, в основном говорит на русском языке, и э, очень сложно сподвигнуть э, их к изучению английского языка. Русский язык второй язык интернета. Он может быть вторым языком интернета, но мы же знаем, что бывает средняя арифметическая, бывает медиана. Вот, и Картина немножко меняется, исходя из интерпретации. Нет, он Конечно, второй язык, просто он, по-моему, 6% занимает, а 80% английский, а все остальное. Поэтому он второй. То есть это нормальная цифра, это, кстати говоря, не наша отечественная оценка. То есть я к ней вполне доверительно отношусь. Другое дело, что это второе место, это тоже очень удалено от первого. Я с вами согласен. Тут еще такой момент, Тут Сергей Леонидович, я хочу сказать, что ну, для всех тоже участников я хочу отметить такой момент, что когда я был на первых курсах, тогда еще не EDEX, это был MIT-EX, курс был по, по моему радиоэлектроника, что-то такое, или схемотехника. смотрел обсуждения в форумах. В любом форуме, сообществе студенческом на этой платформе, можно заметить, что студенты кластеризуются по национальному признаку. Так вот, в одной из русских групп, когда студенты вдруг стали писать на русском, сначала все писали на английском, потом кто-то написал на русском, тут же его несколько человек поправили. Что они поправили его очень грубо, написали так, что мы пришли сюда не для того, чтобы говорить на русском. Нужно понимать, что та аудитория, которая готова учиться, это очень специфическая аудитория, которая учится о, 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 с некоторой целью, может быть, с некоторым прицелом для того, чтобы оставить нашу страну <coughs> в конечном итоге. Поэтому о, тут такие проблемы есть, и их нужно учитывать, когда мы о, о, горим энтузиазмом. Ну, Семья не урода. Ну, с... этот, мне это кажется, значит, ужасно что ужасного в этом нет. Плохим. Гуманитарный аспект ни в коем случае нельзя исключать, иначе мы можем очень сильно промахнуться. И сделать Пос... еще хуже. Спасибо. Пожалуйста, вопросы задавайте Ивану.

студентов, там слушателей и так далее и тому подобное.